23 роки. Тому що в більшій частині люди, які займаються пости, вони стали на ці пости коли при незалежності. як казалось, Можемо записати оце, що ви кажете. Запишеш, ще запишеш, підожди. А в більшій Хажі, частині це люди, які... Не знаю, я знаю, как с тобой разговаривать. як з тобою Ви до них по-українськи. Mm. Украинский... F1. Mm. Подогна хочу. <laughs> Карманки а, бачу большие. Ну, покажи, что ты Хочу побачити себе. Розуміють таке відношення mm. і до самої f вот, Більшість з них закінчила якісь О! Оба России Они насквозь пропытаны Этой идеологией Сепаратистской да, Один из таких военных, когда было построение Перед отправкой Я не помню, как дословно Ну типа Как хорошо мне высказаться В цій вашій хріновій Україні, ну що то таке. Можна в бойця пройти спросити. Турину сказав, а що ж ти тут робиш в цій Україні? А ці військові керують зараз. Да? Чому наше відношення таке? Вот до Цей купол приїжджав на позиції і стріляв просто з позиції. Приїде, візьме БМП, жахне в сторону Сепарі і поїхав. Проходить півгодини і починається обстріл цих позицій, тому що з них стріляють, значить, на них йде відповідь. А потім більше. Він приїхав, поставив тур там, де живуть бійці і вистрілив звідти, похлопав ручки і поїхав. А наша? І того війна. Лежить воно 5 чоловік в госпіталі. От так. Це до того, що розказував Женя про дівчинку. Плюс він звідки стріляв, ось позиції звідки стріляли. Давайте й ми стріляємо. Про те, ми То яка, яка може бути моя реакція до того, що ви бачили по телебаченні? Без різниці якому? Розповідати, що це сепарське телебачення, яка так різниця. Там не в тім питання. Не да. там, сьогодні я знайшов в інтернеті, що там вирізано, що хлопці кричали Слава Україні! Героям слава там. Вирізали, так. Я й відповів, що любе телебачення робить під себе. Українське також робить під себе. Якби вони кричали, здравствуй ДНР, ви б це б теж вирізали. Але суть в чому? Не, не суть в тому, що вирізали щось, а то, що показали, що комбат української армії протягує руку головорізує бандит. тими руками не одно нашого хубаво. Та, не, через пол часа наберіть. І розповідати мені, що це робилось з якоюсь політичною ціллю, е, там, ще з якоюсь. Я вам можу відповісти, що речі робляться по-різному. От як я цьому капітану наводив приклад, Яму можна викопати різними путями. Можна ще декотрима. Я йому казав, можна стоя, сидя і льожа, можна і трактором викопати. итог будет тот же самый? Конечный результат. Нужно также рассказывать, что он это сделал для того, чтобы здесь воцарился мир. или э, его огромная заслуга в том, что э, зашли в аэропорт без единого выстрела. Ну, во-первых, с 9 числа официальное прекращение огня. не без того, что оно все равно нарушается, где-то постреливает. Но как таковых особых действий не ведется. И с нашей стороны появился вот, смысл же, это и тоже ну, что? Потому что есть люди, которые принципиально не хотят этого завершать. По разным причинам. Могу сказать, даже некоторым некуда ехать. Они лучше здесь так. И тут кормят, поят, одевают, обувают, еще и постреляют. И то ему может в тир надо будет сходить, а тут ему пожалуй. Он может пострелять. Но сам факт того, что произошло, я не знаю, как это назвать. А сейчас этого человека делают героя. Вот идет создание ореола героя. Я же говорю, если бы была только первая часть, первая часть, я согласен, да, может быть перед ним надо будет пожатия без этих высказываний может быть перед ним надо было снять и шапку не то чтобы было потом рассказывать что э, ему там купола дали ребята что в терминале все классно что он, ему понравилось общение с командирами он с ними еще мировую собирается пить извините меня вы спросите у бойцов, те, которые здесь побывали, будут ли они с ними пить мировые ни или нет? А, а нет. а как вообще сейчас к с Он же, я так понимаю, командует дальше? Да, он командует. Дальше. Ну, ну, да. Да. В настоящее время он исполняет обязанности командира батальона, потому что где командир батальона, мы толком сами не знаем. Якобы он или в Днепропетровске, или в Черкасске, где он, мы не знаем. Он был на, в аэропорту, и после аэропорта, куда он делся, мы, даже не имеем понятия, нам никто это не доводит. Единственная семья с ребенком в Песках. Да, мы первая рота этого вот, это. Совершенно люблю. Почему поднялась вся такая проблема, и почему сейчас люди приезжают, нас пытаются убедить, что мы зря это все делаем, это не стоит. А вот был замполит. ребята, которые они сейчас здесь? Как как-то вынес? Я не знаю, я не имею ни малейшего понятия. А как он вот отношение? Давай к бойцам там такой, какая там сейчас атмосфера связи Какая атмосфера, допустим, в самом батальоне, я не знаю. Реакцию мы и бойцов не Посмотрите, все то, что вы сказали. Борода, борода. Ответь лису. Пока что оттуда. Mm? Веду, когда, да? Что там? Нормально? Да. Ну, просто Борода, ответь лису. А Ти ж сюди приїжджав, в Пєсків, пам'ятаєш минулого да, разу. Да, Коли, э... дали, да, у, сути, да. у мене суть. трошки вибудит, <сум> <ласки>. <сум> Коли ви всі разом при... приїжджали. Ти, до речі, тоді на іншому я каналі був, бо на СІ на цьому. Якщо ну, мені ще відповідаєш да, після п'ятого разу, то я твій телефон займу. Коли Котова приїжджала з України, то це все вместе, ви на старому нашому штабі жили, пам'ятаєш? Скажи Стасу, пусть подойдет сюда с парой бойцом на перекресток. Я их жду, Притом очень, очень быстро. Как понял? Еще что ну вот сейчас смотрите, сейчас вам придут ребята, которых, ну, будем так говорить, я не натаскивал, чтобы вы не тот самый. Я отойду в сторону, чтобы вы не сказали, что я на них влияю. Вот можете снимать. Можно сначала на сами, а потом, а. Пока. А потом а. пока. Я потом с вами пообщаюсь. Вы все равно будете формировать сюжет по руку. Мне кажется, пока мы ждем. У нас просто знаете, иначе, мы боимся, что сейчас садит солнце, да. и мы будем слепы, Не мы камеры. А солнце еще а что у вас садится, этих хрень... нет диодовых огней? Ну потом ехать на Оп. <псорка> Сухостой. Оп. Это преступление. Но то, что у него еще куча помощников здесь, это еще больше. Теперь это есть? Вы... Не матерись, это когда снимают это не раз, не когда не ты в батальоне Ун, это два. Ну а извините меня, а почему все сепарские mm -hmm. каналы показала э, все это и ну, как расценивать? Mm -hmm. э, понимаете, mm -hmm. в тот момент, когда mm -hmm. мне позвонил mm -hmm. человек, справа mm -hmm. И говорит, что это у вас за генерал такой? В интернете ссылка, я вот нашел ссылку, посмотрел, вышел, да, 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 вышел ему, ответил, ну он еще под вопросом он говорит, это ваш или это постановка? Да, Потому что ну, как бы здравомыслящий человек вот так, с бухты барахты таких <сосъем> действий не делает. <съем> Есть вещи, да, которые существуют в этой жизни. Там как бы да, эта война, она ни к чему не приведет, нужно Нет? Нет. Я не буду это конечно, не решать эти вопросы. У меня есть на это свое мнение. Но вот не важно, что, что это вот было, что это, что это... В интернете начали выпускать, э, вот тут посмотрите, э, это настоящий купол, а вот тут самозванец. Это а еще купол 95, а, не, да? тут же, вот, 95 Не, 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 нет, этого, фотки этого купола, э, типа вот тут по ТСН этот же, и тут же этот же показывает, это фейк. Э, Потому э... что Life News сделала новый фейк, пошли видеоролики, короче, э, там... Нет оказалась на высоте. <laughs> В этот раз. Действительно репортаж, да, они, я не исключаю, что они ее подредактировали, так как утверждают, что они сбросили там воззвание «Слава Украине!» Героям слава, что кричали якобы бойцы. Убрали, ну, по-любому. И вы, б, если б снимали сейчас с ДНРовцев, они кричали «Да здравствует ДНР!» Вы тоже, скорее всего, Резонол. Мы в резону, да? Да. Да не, да, не, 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 ты шо? Ну, Мы ты что-то сам. Ты шо? Ну, могу не говорить, Да, давай. Не, случайно случай, случай, Вою... надо, случай надо рассказать. Конечно. Воюем видишь с внешними и внутренними врагами. Все, Я понял. Боря, я понял, это... давай. На, уже Статью увидел на диванной сотне. Нет. Ну, с подписями. Дело в том, что здесь существует еще другой бич. Помимо вот этого существует и другой бич, пьянство. По, это пьянство. по этому поводу. Это пьянство. Ну, вот, конечно. А вы это... как-то на это можете влиять? Как? А никто на этом не. Два думала, раза предупредил магазин. Все, завтра поеду в завод. так я. Магазин Завтра поеду в Вот так я могу Нет, я, происходит? Видеоклип можно заснять? Которые держат